Могучее сердце верблюдицы гулко стучит, как будто в гранитный утес ударяют каменья. Верблюдица мчит, запрокинув затылок к седлу. Стремительный бег быстроногой похож на паренье. Захочешь — пускаешься вскачь, а захочешь — бредет, страшится бича, не выходит из повиновенья. Склоненную мордой, почти прикасаясь к земле, бежит все быстрее и быстрее, исполнена рвенья. Спокойно ее понукаю, когда говорят: из этой пустыни не вызволит нас провиденье. И даже тогда, когда спутники, духом упав, не ждут ничего, лишь до смерти считают мгновенья, вам скажут: один удалец этот ад одолел. Смельчак этот я, обо мне говорят без сомнения. Спасибо огромное.